Все, друзья, пора в путь. До свидания, мой милый домик с Шивой. Рюкзак очень тяжелый. Первое, что случилось, когда я его начала надевать, оторвалась лямка. Но хозяйка великодушно дала мне свои классные крепкие нитки и большую иголку. Потому что мои маленькие, некрепкие, я поняла, что это вообще не поможет. Вот. Путь добрый. Сейчас поеду автостопом в Бесисахар, а дальше видно будет. 88 километров впереди. Путь добрый, да, надеюсь. Вообще ощущение, что меня сегодня все хочет остановить, потому что вчера не было электричества, чтобы я нормально собралась, но я собралась. А сегодня у меня вчера очень сильно болел живот, просто, не знаю, несколько часов болел очень сильно. Сейчас почти не болит, но я все равно решила пойти в надежде, что не станет все плохо. Если станет все плохо, придется вернуться, но я очень надеюсь, что нет. Короче, друзья, смотрите, технологии. Automatically. Багажник. ठीक है ओकरा वो ज्यादा कुछ बोलते रहा ना ऋषभ पांडे के बोलना रही पहले ही और क्या लाइए ना उसका काम हम लोग क्या नहीं करेंगे ठीक है ले Оказалось, что там не 88 километров, а 100. В общем, я уже проехала половину. Вот я стою на повороте на Бесисахар. Машин здесь мало, но попробуем доехать. Hello. Can you drop me a little bit this way, please? You go? No, I'm going here. 5 minutes. Only 5 or 10 minutes. May I go with you? But I'm not doing no time. It's okay, little bit is okay. Thank you. Короче, дороги нет, просто одна сплошная грязища. Хорошо, что не пешком. Кстати, долго стоять не пришлось. Не знаю, 4-я или 5-я машина по счету меня подобрали. सुन्न यो डाँडामा हालमा एउटा टायर है Представляете? स्योर Wow, beautiful road. छोको Very beautiful road. Oh my god. त्यो बाटो रहेछ Просто сплошная глина. हिल होइन छोयो नि यो खासै फरक पर्दा Только посмотрите. अब त्यो बाइकलाई कता साइड दिने हो Там чел на скутере еще едет, на мотоцикле. Обалдеть. बस यार त्यो यार उ त्यो जान्छ जान्छ तर ऊ यहाँनिर झ्याउरै छ यता जान्न गाह्रो छ भन्छ यार यो गाडी त तर हिलो हो यो हुन त हिलो है
Hello! Смотрите, какие качели потрясающие! She's my daughter. Ah, very cool. Только посмотрите. Это конструкция. Ребята, как вам? Ультра бамбук. Вау. Дочка человека, который везет меня. И другие родственники, друзья. Тихо. Вау. Просто, друзья, посмотрите, где-то в Ебенях Непала. Вот такие чудо-качели. Еще появились традиционные строения. Старенькие такие. Несовременные. Пока, но есть еще и домики. Было у меня сейчас два варианта маршрута. Пока-пока. Уезжают мои ребята, поворачивают с дороги. Вот, у меня было два варианта маршрута: по одной дороге поехать или по другой. Вроде местные говорили по той. А я смотрю, на карте одинаковые. Вообще навигатор по этой ведет. И эти ребята по этой же едут. Я говорю, ну поехали вместе. Но потом оказалось, что они почти сразу сворачивают. Ну, как бы это почти сразу. И сейчас мне минут 15 обратно тащить рюкзак. Вообще не вариант. Так что остаемся здесь, пьем чаек, наслаждаемся жизнью, тишиной, пением птичек. Вот, ждем свою машину. Возможно, я сегодня здесь ночую. Кто знает. Но это не так плохо, потому что здесь есть крыша, у меня есть еда. Типа, все классно, воды по-любому дадут где-нибудь. Живем. Вот нормальная остановочка. Едим вот печеньки с детьми. Чай пьем. Неплохо. Хорошо. Да, что у меня ощущение, что не туда я поехала. За все это время в мою сторону не проехала ни одной машины. Прошло, ну, минут 20 точно. Может, и чай попили, печеньки поели, и вообще все, что можно было, переделали. Не радует меня это. В общем, карта показывает 26 минут до той развилки. Не 10, не 15. С таким тяжелым рюкзаком это будет, конечно, непросто. Он реально тяжелый. Не понимаю, как так вышло. Ну, классика жанра. Вот, сейчас еще посижу минут 10. Может быть, кто-нибудь поедет в ту сторону и подвезет меня. Вот, потому что этот путь явно не мой. Вообще интересно, такая тихая у людей спокойная жизнь. Сидят, чай пьют, разговаривают, гуляют. Спокойно, челово, размеренно. Простилась я с беседкой, с пнитом, со всеми местными. Вот, нас тук-тук. Едем в Туртуре, в общем, обратно на развилку. Про деньги ничего не было сказано, но сейчас узнаем. Так, капли на стеклах, начался небольшой дождик, но мне очень повезло. Добрый дядя меня везет куда-то. Where are you going? This is Sahar. I'm lucky. Me too. Все, друзья. Тук-тукер тоже, кстати, денег с меня не взял. Короче, интересно все складывается. Какой вывод мы сделаем из всего этого? Слушайте местных, когда они вам говорят направление. Увлекательный аттракцион. Кайф. На самом деле, вот только сейчас я в фуру, у меня какой-то такой travel азарт появился. И
Здравствуй, Бисисахар. Вот меня же водитель везет в какой-то, говорит, очень дешевый гестик. Я говорю, мне нужен самый дешевый. Он такой, я понял. Сейчас посмотрим, куда привезет. Ну все, отвели меня в отель, заселили. Вот мой дом на сегодня. Смотрите, какая тут красота. Но я в яме. В самом это тоже Бисисахар, но это низина. То есть сама деревня в основном, сам город или деревня, я не знаю, по большей части выше. И то есть там вообще-то у людей, наверное, красивый вид имеется. Но там цены очень туристические. А мой бюджет very little. Вот, поэтому я живу здесь за 250 рублей. Кстати, друзья, 1 июня у меня день рождения. И если кто-то хочет сделать мне приятно, либо просто поддержать меня, мой блог, мои путешествия, буду благодарна любой сумме. Реквизиты в описании внизу. Там все реквизиты есть, любые валюты. В общем, кому что нравится. Если хотите, будет классно. Также вы очень можете меня поддержать, сделав репост моего видео в свои социальные сети. Также вы можете подписаться на меня в Инстаграм и в Телеграм-канале. Все ссылки есть в описании в канале. Переходите. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всех люблю. Пойдемте покажу теперь свою комнату. Итак, рум-тур. Вот вы видите, здесь даже 1, 2, 3, 4 кровати. То есть, по сути, можно было бы жить вчетвером. В общем, здесь прям можно, в принципе, это открыть и жить с открытой дверью и при желании, да? Вот. Окошко, ну, как бы не настоящее. Вот, но зато есть вентилятор. Вентилятор, аж 4 кровати с кучей одеял теплых, что классно. Туалет у нас здесь общий, вообще-то хомстей, там наверху живет семья, здесь даются комнаты. Была еще вот эта, но там, друзья, вообще туши свет. Вот, как бы, друзья, был еще такой вариант, но здесь, если честно, ну, как-то совсем душно и воняет. Вот, теперь туалет наш общий, без горячей воды. Ну, здесь все по-простому, как бы моемся из ведра. Вот. Такие, друзья, жилища на маршрутах вокруг Анапурны, на самой первой стартовой точке Бисисахар. Конечно, попахивает сыростью все это дело немножко. И пылью, и пыль летает. Ну, что поделать. Спокойной ночи. Совсем скоро, 28 июня, я собираюсь отправиться в одно удивительное путешествие. Это будет настоящее приключение. Мы проедем через пол Непала. У нас будут и сафари, и крокодилы, и носороги. Да-да, не ожидали от Непала такого. Может быть, мы даже встретим носорога прямо в городе. Будем плавать по рекам, озерам, ходить по горам, встречать рассветы, ловить снежные вершины. Прогуляемся среди древностей и священных мест. В общем, это будет что-то с чем-то. И мы будем кататься по Непалу целых 2 недели. С 28 июня по 11 июля. И у тебя есть возможность поехать вместе со мной. И если тебе интересно такое приключение, и это будет действительно приключение, потому что проехать через пол Непала без приключений просто невозможно. Но с вами будет опытный путешественник. Это я, если что. Так что, если тебе интересно, пиши об этом в комментариях, и я тебе пришлю подробную программу путешествия, стоимость и что конкретно нас ждет.